Ой, всем привет! С наступающим Новым годом и Рождеством! Сегодня мы будем готовить, как вы, наверное, уже догадались, праздничное имбирное печенье, которым вы можете порадовать себя или своих близких. Поехали! Для имбирного печенья нам понадобится мука, сахар, мед, молотый имбирь, молотый душистый перец, молотая корица, молотая гвоздика, сода, мягкое сливочное масло и яйцо. Первым делом смешаем сахар, мед и все специи. Поставим на плиту и доведем до кипения. Доводим до кипения и перемешиваем все ингредиенты. Масса должна стать однородной, после чего снимаем с огня. Добавляем соду и перемешиваем. Сода должна вступить в реакцию и вспениться. Массе нужно дать немножко остыть, после чего добавить яйцо и мягкое сливочное масло. Масса немного остыла, мы теперь переложим ее в большую форму, где будем замешивать тесто. Она уже имеет потрясающий аромат. Где наш? После чего добавляем мягкое сливочное масло, яйцо, перемешаем жидкие ингредиенты, после чего добавим муку. Муку лучше просеять, чтобы тесто получилось более воздушным. Аккуратно вмешиваем муку, чтобы получилось тесто. Продолжаем вымешивать тесто уже руками. Для этого не нужно прилагать очень много усилий, тесто очень легкое и податливое. Если бы сейчас рядом была моя сестра, можно рассказать историю? Если бы сейчас рядом была моя сестра, она обязательно бы попробовала сырое тесто. Кать, привет! Тесто очень мягкое, податливое. Да не, оно реально мягкое. Тесто получилось вот такого объема. Сейчас мы будем подготавливать рабочую поверхность и вырезать формами печенья. Мы присыпали рабочую поверхность мукой. Немного добавим еще сверху. Возьмем скалку и раскатаем тесто толщиной 4-5 мм. Наше печенье не хочет быть эластичным. После чего из заготовки вырезаем печенье вот такими красивыми новогодними формочками. Пока духовка разогревается до 180 градусов, мы убираем наши заготовки на силиконовый коврик. Нужно выдержать небольшое расстояние, потому что печенье при выпекании увеличится в размере. А теперь убираем печенье запекаться в духовку при температуре 180 градусов на 7-10 минут до румяности. Ну вот, печенье уже готово. Его необходимо немного остудить, а мы займемся приготовлением глазури.
Для глазури нам понадобится сахарная пудра, яичный белок и лимонный сок. Начнем с того, что взобьем яичный белок. Он должен быть комнатной температуры. Начнем взбивать на малых скоростях. Переключаемся на более высокую скорость. Мы взбили белок до плотной пены. Теперь добавляем сахарную пудру и лимонный сок. Продолжаем взбивать. Взбиваем глазурь до однородной шелковистой массы. Ладненько. Я беру кондитерский мешок и наполняю его нашей глазурью. Глазурь готова, печенье остыло, и мы сейчас займемся самым интересным. Мы займемся волшебством. Будем украшать. Ну вот, печенье готово. Такая красота вокруг, потрясающий запах, уют в доме. Последние штрихи украсим кофе. И я жду гостей. Счастливого вам Нового года, счастливого Рождества. Счастья вам. Так, давай заново. Ну вот, ну все. Хорошего завершения года. Счастья в новом году. Пускай эти коронные времена уже пройдут. И ваш дом наполнится теплом. Всего хорошего!